что вот мы прошли, я прошла паспортный контроль и стою, жду Машу. Это вот внутри зал ожидания такой. Мы прошли duty free. Даже были на дегустации водки Белуга, но не догадались заснять себе на видео. Блин, я буду смотреть на крыло. Я там еще не была. Подушечка. А, 23, да-да-да. Не-не-не, 23. Inside the seat, please do not operate the seat control. Instead, contact a member of cabin crew for assistance. Please fasten. Так, суперблогеры в атаке. Наш обед, за которым я взяла себе курицу. Здесь курица с картошкой, какой-то рис, манго чизкейк, булочка. Сейчас попробую по классике. Водичка, да, кока-кола. Маша фаст, не знаю с чем, наверное. С чем-то. С овощами? С овощами, булочка, томатный сок. Вот так вот летим. Самолет, ну, почти пустой. Точнее, не почти, просто есть места пустые. Мы спим. Мы едем с аэропорта, взяли такси за 500 бат. Очень душно здесь. Пока нечего заснять. Вот едем в такси. Взяли такси на первом этаже, не стали торговаться. Договорились за 500 бат, нас отвезут прямо в центр. Но ради интереса, вот счетчик. Мы только отъехали, уже 71 или 73 бата показывает. Посмотрим, как будет по итогу. Просто так как первый раз пользуемся такси, не стали торговаться, чтобы быстрее доехать до отеля и уже заселиться, и чтобы никакие там кругами нас не накатывали. Едем мы уже минут 15, на счетчике сейчас у него 433. Ну, посмотрим. Получается, мы должны уже подъезжать по логике. Минут 15-20 прошло. Думаю, ложимся в 500. Заселились в нашу гостиницу. У нас 54 номер. 5-й этаж. Сейчас покажу, что здесь есть. Такие милые столики нас встречают. Номер обычный. Выбрали из расположения, красивый вид. Туалет. Душ, ничего особенного. Телевизор, кондиционер. Холодильник. Вот так он выглядит ночью. На самом деле меньше, чем я ожидала. Здесь рядом как раз вот завтрак. Так, доброе утро. Вот чем мы завтракаем. Жопочки.
тортик, йогурты, булочка. И вот здесь такие штучки, сосисочки. Все бесплатно, на выбор, сколько хочешь, столько бери. В виде сердечек и яйца. И мой любимый отдел. Я их сегодня подвел. Чай, кофе. Потом уходим в бассейн и завтракаем. Первых достопримечательностей. У нас есть небольшая карта недалеко гостиницы. Будем искать большого Будду самостоятельно пешком. Такой контраст. Высокое здание современное, такие вот штуки. А вот тук-тук, вот на таком мы катались примерно. Вот в таком неприглядном месте находится вот этот обменник Суперич, называется, в центре Бангкока. Самый лучший курс 32 и 18. Вот так вот, заметно вперед. Я не знаю, как называется этот центр, но вот рядом находится госпиталь, в сторону как раз Сиам-маркет. И вот здесь вот он, этот обменник Суперич. Такую кафешку Мунча Милк Ти и Фреш Милк и кофе. Здесь на выбор такие молочные коктейли. Допустим, мы выбрали вот с бананом, молоко и чай. Есть, допустим, какао, есть с грейпфрутом, есть айс мока милк. Всякие разные, где-то по 45. Вот попробуем. Ну, коктейль оказался так себе, потому что здесь сироп. Молоком тоже как бы не очень смахивает. Зато мы нашли такси водное по каналу. Я считаю, надо прокатиться. Кафешку я решила попробовать том-ям. Это рис и пиво. Очень вкусное и не острое. Вот она разница, когда ты переплачиваешь 20 бат. Обычно мы берем пад-тай за 60, берем 2 креветки, а здесь за просто очень много. Мой том-ям стоит 100 бат, рис не знаю, пиво 85, одна бутылка. Вкусно. Вот так вот пристально сидишь, а потом садишься на маршрутку. Это снова мы. Вот так выглядит наша гостиница, вход в нее. Сразу открывается ночной Бангкок. Видели только что лавку с кузнечиками, ну, короче, за фото и видео они хотят 10 бат. Так что тайцы очень коррумпированные. Шаверма 50 бат. Да.
паттай с разной лапшой, шашлычки, 10 бат, креветки за 150, а в большом кальмаре я не ем. Шашлычки, давай попробуем шашлычки. Такие разные шашлычки, а цена непонятна. Кушаем. Отличные майки. Поесть местных макарон. Креветочки. Яйцо. Давайте на паттай 160 бат. Такие специи добавляют. 120 рублей на нас. Машеньки паттай с креветками все лежит. 60 бат. Здесь у нас спринг-роллы. Тоже с креветками и фиг знает какие. Мы набрали тайской еды и решили, как все местные, сейчас очень популярно сесть вот так вот на дороге и покушать. Ну, многие, правда, раскладывают там все всякие лежаки, прям семьями, тусовками сидят, пьют пиво, кушают. Иностранцы то же самое делают, ну и мы также решили. Вот как раз то, о чем я говорила. Сидят на пикнике, кушают, разложившись. Вкусят. Еще мало, вчера больше. Попробуем. Мы решили от этого вместо Магдака. Без бигмага. И я взяла себе какую-то булку. Не знаю, острую хотела. Я была в этом океанаре в 2012 году в Бангкоке. Очень понравилось, очень приятно. Вот такой вот Dragon Fest. Мы попали. Здесь много что можно попробовать. Лайфхак. Как без денег наесться на просто. Даже Dragon Fest мы смогли попробовать. Dragon Fruit. О, это прям крабы. Нет, цены нету. Интересно, сколько стоит краб. How much? How much? 500. Сколько? 500. 500? Шашлычки. Вот снова фрукты. Суши. 10 бат, как понимаю. Это набор сашими. Манго сушеный.
была большая пачка. 250 бат. Сосисочки в бетоне. Пойдите шашлычки.